14 лютого це не лише День червоних плюшових іграшок, цукерок та у коханні, але й друге зовсім протилежне свято. В цей день святкують Міжнародний день комп'ютерника, людини, що палко закохана у технічний прогрес. Свято випадає на День Святого Валентина, адже саме 14 лютого 1946 року був запущений перший реально працюючий електронний комп'ютер ЕНІАК в Національному гірничому університеті є безліч спеціальностей, які дають можливість абітурієнтам з. связать своей будущее с компьютерами. Мне очень приятно в этот день День программиста, говорить о том, что наш и университет является одним из лидеров в регионе по внедрению компьютерной технологии, по обучению студентов, по качеству и широте охвата тем программирования. Ни для кого не секрет, что программирование в последние десятилетия является одной из самых востребованных профессий, одной из самых нужных. И во всем мире, не только в Украине, специалисты в этой области являются очень востребованными. И с гордостью хочу сказать, что наши специалисты работают не только в Украине, но и в ведущих мировых компаниях. В том числе Sun, Oracle, Microsoft. Наши специалисты, наши выпускники работают в сингапурских представительствах, в немецких представительствах этих компаний. Что очень важно, наш вуз дает хорошее... Программистское образование не только для профильных специалистов, таких как именно программисты, защита информации, программные комплексы или вот как наша кафедра генообразовательных систем, но мы даем хорошее программистское образование и для представителей других специальностей, которые, казалось бы, не связаны с программированием напрямую. Електротехнічний факультет, факультет інформаційних технологій, геологорозвідувальний факультет дають можливість отримати актуальні для сьогодення спеціальності, які у майбутньому стануть гарантією працевлаштування. Зокрема, на геологорозвідувальному факультеті є кафедра геоінформаційних систем, яка годує студентів по двом спеціальностям: геоінформаційні системи та технології, а також комп'ютерний еколого-економічний моніторинг. Наша кафедра готує спеціалістів. и магистров по двум специальностям. Специальность геоинформационной системы, направление геодезии, картографии, землеустройства и специальность компьютерный эколого-экономический мониторинг, направление компьютерной науки. Казалось бы много не очень понятных слов, для чего они нужны, но тем не менее применение очень широкое. Казалось бы, вы вот едете в маршрутке и причем здесь геоинформационные системы, компьютерные науки. Однако как составить рациональная сеть, чтобы маршрутки не ездили впустую и не переполнялись. Например, эти задачи решают геоинформационные системы. Специальности поэтому достаточно интересные, достаточно большой конкурс, но не настолько страшный, чтобы не подавать туда документы. Всех приглашаю на нашу специальность. Будет спеціальності користуються попитом, про що говорить кількість бажаючих 200 чоловік на 15 бюджетних місць. І, попри те, що спеціальності не надто жіночі, тут навчається багато дівчат. Я поступила на цю спеціальність три роки назад. Ну, та. Я считаю, на в наше время это самая перспективная специальность, то есть за компьютерными технологиями будущее, и это наша специальность найдет в разные стороны, то есть это и программирование, и геодезия, ну землеустройство, то есть в принципе можно выбрать, что тебе по душе более. Я выбрал эту специальность как компромисс между тем, что предлагали мне родители, и тем, что я хотел, то есть у меня была такая ситуация. Я Хотелось, чтобы пойти на специальность, связанную с компьютерными науками, так как считал, что за компьютерами все-таки будущее идет. А родные мои хотели больше вот к землеустроению, к кадастровому. И оказалось так случайным буквально образом, что есть замечательная специальность, которая совмещает все эти два направления. Я студентка третьего курса. Я поступила в специальность по просьбе родителей, так как они сказали, что эта специальность перспективная, будет где работать. Професія мені дуже подобається, так як у нас обучають технологіям, дають нові знання комп'ютерах. Національний гірничий університет користується популярністю серед комп'ютерних спеціальностей не дарма, адже вже в 90-х роках тут активно впроваджували технічний прогрес. При університеті працює інформаційно-комп'ютерний комплекс, який забезпечує роботу багатьох структур, починаючи від офіційного сайту НГУ. Отже, бути активним користувачем комп'ютера не лише корисно, а й просто цікаво. Усі, хто знає підхід до сучасної техніки, хто легко і вільно володіє інформаційними технологіями, ми вітаємо з професійним святом. Нехай вам не загрожують сильні перепади напруги і найсучасніші віруси. Дарина Будко, Володимир Корінний, новини НГУ.